Так, дымовая труба у этой печи. Вот сейчас стоит сэндвич-нержавейка диаметром, внутренним диаметром 300 мм. Соответственно, наружный диаметр 400 мм. Мы тут пытались экспериментировать с заказчиком. У них до этой печки у них была другая печка, каменопечь. Ну, конструкция в 2 раза меньше объемом. И труба стояла 200-ка. Ну и как бы хорошо она стояла, не хотелось ее демонтировать. Решили, что если две этих печи, которые в одном комплексе, русская и отопительно-варочная, если их топить по отдельности, то труба 200 мм справится с потоком дымовых газов. В результате, во-первых, оказалось, что по отдельности топить не всегда удобно. Гораздо удобнее топить одновременно, когда там время. И во-вторых, труба 200 мм все-таки оказалась маловато. Не хватало пропускной способности. В результате поставили трубу 300 мм. И кроме того, вот это помещение, этот домик, вот этот вот небольшой домик, как можно назвать его летняя кухня, но это уже совсем не летняя, это капитальное строение. Дом низкий, и в результате нам трубу пришлось трубу поднимать вот настолько высоко пришлось трубу поднимать, несмотря на то, что у нее внутренний диаметр вполне достаточный, 300 мм, но все равно пришлось его поднимать выше, для того, чтобы тяга была достаточной, потому что длина дымоходов большая, дымовые газы остывают, пришлось поднимать выше. Но вот это вот старая труба, 200 мм, но она еще в хорошем состоянии, но с каменопечью эта труба справлялась, а с этим комплексом русская плюс отопительно-варочная не справляется.